Ты вот скажи, перформанс Tesla Model 3 можно рассматривать как спортивный автомобиль. Ну, если 2.9, 3.1 до 100 километров э, это спорт, то да. А максимум сколько можно дать на ней? Не знаю. Жак не пробовал, потому что электричка отличается не тем, что она едет какую-то максимальную швидкость, а своим разгоном. А ты скажи, ты на ней дрифт можешь делать? Э, так известно. это один-единственный автомобиль в линейке Model 3, на котором реально можно дрифтить через официальное программное обеспечение. Что, разрешено это или что? Да, есть функция включения трек-мода в режиме дрифт. Ничего себе. Ну это же все под себя делал, да? Я тут смотрю, вот спортивные штуки ты всякие поставил для, для помпы, да? Е так. Диски там, э, тема, да? У меня э, товарищ сказал, тришечки и только для себя. Губа тут спортивная. Короче, бомба, да? Под себя mm -hmm. видно, что делал. Да. Ну что ты готов с ней расстаться? Жек, у нас ты ж видел, там стоит следующий кузов уже Хайленд 24-го года. Ага. И тоже перформанс, но там уже значок Плейт идет. Так же самое, как я здесь сделал. Но там он оригинальный. Короче, Конечно, еще там, ярче автомобиль. Да? Там четкие 2.9 рванина. А на следующей неделе у нас приезжает Tesla Model S плейт. 1,9 до 100 километров. Это вообще рвание. Понятно, что уже пора расстаться. Они сколько, сколько за нее берет? Э, была на 27,5, сейчас реально готовы за 25,5 отдать, продать. Этот Все, услышал тебя, спасибо.